да воскреснет Бог, и расточатся враги его, и добегут от лица его ненавидящие его, как рассеивается ты дым, ты рассей их, как тает воск от огня, так нечестивые да погибнут от лица Божия, а праведники да возвеселятся, да возрадуются пред Богом и восторжествуют в радости. Пойте Богу нашему, пойте имени Его, превозносите шествующего на небесах, имя Его, имя Ему Господь, и радуйтесь пред лицом Его, Отец сирот и Судья вдов, Бог во святом своем жилище, Бог одиноких вводит в дом, освобождает узников от оков, а непокорных оставляются... А непокорно остаются в знойной пустыне. Боже, когда Ты выходил пред народом Твоим, когда Ты шествовал пустынею, земля тряслась, даже небеса таяли от лица Божия, и этот Синай от лица Бога, Бога Израилева, обильный дождь проливал Ты, Боже, на наследие Твое, и когда оно изнемогало от труда, Ты подкреплял его. Народ Твой обитал там по благодати Твоей, Боже. Ты готовил необходимое для бедного. Господь дает слово провозвестниц великое множество. Цари воинств бегут, а сидящая дома делит добычу, расположившись в уделах своих. Вы стали как голубица, которой крылья покрыты серебром, а перья чистым золотом. Когда всемогущий рассеял царей на всей земле, она заболела, как снег на Силмоне. Гора Божия, гора Воссанская, гора высокая, гора Воссанская, что вы завистливо смотрите, горы высокие, на гору, на которой Бог благоволит, обитель обитать, и будет Господь обитать вечно. Колесниц Божьих тьмы тысячи тысяч, среди их Господь на Синае. Во святилище Ты вошел на высоту, пленил плен, принял дары для человека, так, чтобы из противящихся могли обитать у Господа Бога. Благословен Господь всякий день. Бог возлагает на нас бремя, но Он же и спасает нас. Бог для нас Бог во спасение. Во власти Господа Вседержителя врата смерти, но Бог сокрушит голову врагов своих.
волосатая темя закоснелого своих беззаконий. Господь сказал: от Васана возвращу, выведу из глубины морской, чтобы ты погрузил ногу твою, как и псы твои, язык свой, в крови врагов видели шествие твое, Боже, шествие Бога моего, царя моего, во святые впереди шли поющие, позади играющие на орудиях, в середине девы с тимпанами. В собраниях благословите Бога Господа, вы от семени Израилева, там Вениамин, младший князь их, князья Иудины, владыки князья Забулоновы, князья Нефалимовы, Бог твой предназначен тебе, Бог твой предназначил тебе силу. Утверди, Боже, то, что ты соделал для нас ради храма твоего в Иерусалиме. Цари принесут тебе дары. Укроти зверя в тростнике, стадо волов среди тельцов народов, хвалящихся слитками серебра. Рассыпь народы, желающие брани. Придут вельможи из Египта, и Ефиопия прострет руки свои к Богу. Царства земные, пойте Богу, воспевайте Господа, шествующего на небесах небес от века. Вот он дает глазу своему глаз силы. Воздайте славу Господу, величие его над Израилем и могущество его на облаках. Страшен ты, Боже, во святилище твоем. Бог Израилев, он дает силу и крепость народу своему. Благословен Бог. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Аминь.